Если омлет жил-был самый добрый Боб, вначале сотворил Боб небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною. А откуда бездна взялась? Надо. И друг Боба носился над водою. А воду когда успел слепить? И что за новый персонаж? Откуда взялся? Надо. И сказал Боб, да будет свет. И стал свет. И увидел Боб свет, что он хорош. И отделил Боб свет от тьмы. И назвал Боб свет днем, а тьму ночью. Это как же без солнца? Надо. И был вечер, и было утро. День один.